О, блядь. Здорово, нахуй. Ну, хули ты да здесь уселся, ты. уселся, блядь, а? Что тебе надо? Ты заебал. Ну хули ты снимаешь меня, блядь? А хули ты тут уселся, а? Я сижу спокойно. Ну хули ты до меня доебался? Ну, блядь. Ты что опять сюда приперся? Так, а не, ну сегодня как бы сегодня день... День молодежи, бал выпускников, что-то я понять ничего не могу. Ты не расскажешь ничего? А что мне тебе рассказать? Ну хули, ебать, ну бал выпускников, нахуй. Ты посмотри нахуй на погоду, ебать, какой нахуй бал выпускников, ебаный в рот, блядь. Ну я вижу, что-то ничего не видно. Ты а посмотри что? на погоду, вокруг обернись, ебаный свет, нахуй, и всех не видно. Еб... Какой нахуй бал выпускников? Я сегодня, блядь, взял, сошел в магазин, блядь, перезанял, блядь, думал нахуй. Выпью с девушками, найду себе На пару... От души. Успокойся. Я думал найду себе пару девушек там туда-сюда, зайду с ними в лесок, окнов. Но что-то, блядь, пошло с погодой не так. И в итоге я, посмотри, сижу здесь один. Так а как один? Я тебя опять же увидел. Какого хуя ты сюда попирался? Я не пойму. Я здесь сидел один. А хуй ты тут один-то делал? Какого хуя я здесь делал один? Тебе сказать, какого, какого? хуя я здесь делал один? Потому что сегодня туман вокруг. Сегодня... Ну -ка, покажи, 27 ну -ка, июня. Ну -ка, сделай нам, пожалуйста, какой-то, ну, хоть это ладно, ты злой, да. Покажи нам, э, ну, небольшую это, как там, экскурсию по туманности. Покажи. Вот посмотрите, да? Ну что вам сказать? Ну посмотрите, там в той стороне мой дом. Ну его нахуй нихуя не видно. Посмотрите, в той стороне Андрюхин дом. В той тоже стороне нихуя не видно. В той стороне вообще аэропорт. Ёпа мать. Ты туда посмотри. Ёпа там вообще нихуя не видно. Это что, какая там глаз сумрачная что ли? Это что-то из мира фантастики. Ну ладно, расскажи там, что, а что злой ты такой, что, девчонок? Потом я тебе объясняю, я зашел в магазин. <с купил, <с не купил. Не купил. Я себе взял в долг пиво. Взял себе в долг пиво. Думал, сегодня найду девушек. Потому что сегодня день 27 июня 2015 года. Оказывается В это время должен быть День молодежи И день бал выпускников так... Но опять же ебаный туман все, сука, испортил Ну ладно, погода-то Ни в чем не виновата Как бы и ладно, если бы к вам кто-то Какой-то человеческий фактор испортил бы Так извини Можно было бы даже бы Исправить это Но если я сейчас вижу вот здесь А внизу выпускницу она меня нихуя не видит! Понимаешь? Ладно, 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 успокойся. Ну что, вот что мне еще сказать? Ладно, скажи что-нибудь такое твоим подписчикам, потому что я вижу, ты часто стал в Ютубе появляться, потому что я часто тебя стал встречать. Что ты скажешь своим подписчикам, несмотря на то, что тебе испортили праздничное настроение? Все мое праздничное настроение испорчено. Сегодня, сегодня испорчено. Ну, а я скажу, вам, дорогие мои подписчики, будущие подписчики, дорогие наши телезрители, там, как, как назвать, композрители еще, ну, смотрите нас, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Контент у нас еще впереди. Мы вас удивим.